Сказка о колобке. Жили-жили были дед и баба. Они хотели, у них как бы не было ничего кушать, и у них была одно, это, одна мука. короче, у них была одна мука, и они приклеили там пирожки, и они и они приклеили колобка. Короче, они спекли колобка, потом положили его остывать. На кошка положили его остывать. Пошли. А колобок стоял, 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 стоял. стоял. И что-то он там забил. И сказал, мне надо я уже стоять и часа взять этого деда и бабу. И он решил Уйти. Идет, идет, и встретил козу. под Подходит и говорит: «Колобок, колобок, ты куда идешь? Грибы собирать что ли?» Он говорит: «Никуда я не иду, не иду себе, я э, э, иду гуляю к себе, а то я уже за такси буду деда и бабу И и, и говорит. О, хочешь хоть я тебе э, э, хочешь я тебе помогу их подождать. Идем я тебя проведу где? Я знаю, где Он говорит. Нет, спасибо. Мне не надо. Я лучше пойду. А то я в туалет хочу. я сейчас? Мне не туда сходить, мне нужны вкусики. И убежала с него. Я убежала отказывать. Эээ, идет, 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 идет и встретил волка э, и говорит и волк спрашивает колобок колобок ты куда идешь а колобок говорит я был у деда и бабушки мне я ждал, стал, и уже устал я решил уйти этого деда от деда и бабу и а вул говорит, э, давай я тебя проведу домой, подождешь там своей деда и бабой. Они, наверное, тебя дождали. Он говорит, нет, спасибо, я хочу встретить своего друга. Мне надо там э, с ним все обсудить насчет э, насчет этого сюрприза для деда и бабы. Мы, наверное, туда поставим коробочку, Где? Ну, короче, мы все обсудим. И идет. И ну все, пока. Идет, идет, идет идет из встретил лесу. С фор... Ой, с вороной. И лесу с вороной, они были друзья. Только почему-то э, ворона была на ступе. И встретил, идет, идет и встретил э, лесу и... Когда это ты колобочек спешишь? Он говорит, я заждался деда и бабу. Мне надо поспешить, а то я опоздаю кофе. Я, я заказал кофе в ресторан. И там и пиццы, короче, торт и еще надо. А Лиса говорит, ничего, ты успеешь. Она не побрызгает мощным светом. И он говорит, не надо мне болеть, Алиса говорит, хотя я тебе могу помочь. Пароль тебя отведет обратно. И говорит, нет, спасибо, мне нужно, как я и говорил, сходить в ресторан. И там мне еще забыл сказать, забыл сказать, у меня там кое-кто, в сторону бежать спускается колобок. Встретил петуха. И петуха вы. Куда это ты колобок собрался? И почему на тебе грязь, а? Бестыжий колобок во всем белом цвете? И не А, ну я пишу э, к своим родителям и все такое, и я уже и заждался, ну я не тебе помогу их найти. Вот у меня кос... тебя коса проводит. И говорит, нет, спасибо, я иду домой. И э, а он говорит, нет, ты никуда не уйдешь. И как начали его рубить косой И он быстро свернул к, э, домой, к деду и бабе, они за э, ней. Счастливо, ну и, конечно. Как-то о э, колодьях.